Хочу немножко дать статистику уже, которую мы получили по результатам проведения выставки. В этом году участвовало в ITB 11 098 компаний из 187 стран мира. В прошлом году было немножко больше компаний, но тем не менее, было меньше стран. И то, что Украина, скажем, была также представлена большой аудиторией экспонентов, в первую очередь это были принимающие города УЕФА, Одесса, Крым и туристические операторы, которые представляли туристический продукт, выставку посетило около 111 тысяч посетителей. То есть это достаточно большое количество по сравнению с 2008 года. И стенд Украины только за первый день посетило около полутора тысяч человек. То есть это говорит о большом интересе Украины, тем более стенд был достаточно большим. Он признан одним из лучших стендов выставки. Украинский стенд занял шестое место что является, опять-таки, плюсом для внешнего имиджа Украины, его брейдинга и представления туристического потенциала. В основном, конечно же, были представлены принимающие города для того, чтобы показать будущим посетителям Украины, то есть тем, кто приедет на Евро-12, тот туристический потенциал, который обладает Украина. В первую очередь те города, к примеру, тот же Львов, предлагал многие программы фестивалей шоколадного искусства. На стенде проводились различные мероприятия, связанные с культурой того или иного региона. В том числе Крым себя очень хорошо позиционировал. Поэтому мы очень довольны тем, что в этом году Украина перед проведением Евро-12 именно смогла себя показать на высоком уровне. И многие страны-соседи, в том числе Россия, которая имела также большой стенд, во многих блогах и постах, которые вы можете посмотреть и комментариях в интернете, все говорят о том, что приятно удивлены, что Украина была представлена таким серьезным. Нужно отметить то, что впервые вообще по нашей Статистики впервые за годы независимости Украины Украина имела э, размер выставочного стенда там более 400, 450 квадратных метров. То есть это достижение. То есть мы всегда были счастливы стенду 100-120 метров, а теперь 450 это для нас ну, большой успех. И мы гордились и работали с удовольствием. И ощущалось, э, что все участники э, экспозиции. Э, Крылья, крылья за спиной ощущались, и э, интерес, который проявляли к нам э, посетители, он тоже заставлял э, думать о том, что э, Украина идет правильным путем, и что позиционирование ее видно, понятно, интересно, и это было... Два... Чартерный маршрут, который а, с квитня начинается, это тоже один из результатов... Цієї ж виставки і реальна кількість туристів, які приїдуть в Україну, ми можемо сказати наприкінці вже року по статистиці, але тоді можна буде теж зрозуміло сказати: от якби проведена виставка, от дивіться, так само її результати. Зокрема, для Львова, де був дуже хороший стенд, і для, наприклад, того ж самого одеського регіону, в якого, наприклад, цього року на 20% збільшилась кількість лайнерів круїзних, які заходять в одеський порт. Це вже дуже хороші показники, а вони е, на цій виставці вже обговорювали можливість 2012 року, тому що договори заключаються на рік вперед, особливо якщо це стосується круїзів. Тому е, можна сказати, що це робота і на перспективу, тобто не тільки на цей рік, тому що е, бізнес ж, живе іншими законами. Це перспектива на, на рік, на два, на три вперед. Якщо американські компанії включають Україну в свої маршрути, то вони е, роблять рекламу уже 2012 Дванадцятого року Уже цього року вони не роблять цю рекламу, тому скажем це в першу чергу робота і на перспективу, і на тих прямих туристів, які, наприклад, приїдуть в той же самий Львів, Одесу, Крим, і Київ.